На конкурс дети читают стихи. «Белая береза», Есенин. Прочтет Михин Ильяс. Белая береза по моим окнам, по моему снегу тут на сибом. Но по секретах все зигамой, по зиге себе бабой. И стоит береза смолит и синее, и горячие зики за лето в мокре. Зеленый вилла бодр кугом, а пусть под ветки звезд ебом.